Здравствуйте, Владимир Владимирович. Ну, пока мы ждали вашего объявления об участии в выборах, о том, что люди хотят идти на выборы, стать президентом России, заявили еще несколько кандидатов. Но, однако, их рейтинг, если не ошибаюсь, если не равен статистической погрешности, ну, несколько процентов. Вот, на ваш взгляд, почему за почти 20 лет вашего правления не появился нормальный, влиятельный кандидат от оппозиции? Вообще нет политика номер 2. Почему так? И вам самому не скучно? Насколько вам интересно участвовать в выборах без сильного конкурента? Спасибо. Чтобы обострить еще ваш вопрос, я видел, там девушка плакат поднимала, на котором написано «Путин, бай-бай». Ну вот, давайте заострить. Бабай. Господи. Дайте микрофон, пожалуйста. К старости слабоглазами стал, извините. Добрый день. Это трудности перевода. Сегодня все меня боятся. Здесь написано «Путин бабай». Это по-татарски, дедушка Путин. Так вас называют. Так вас называют дети в нашей республике. Теперь на ваш вопрос по поводу оппозиции. Почему она так не появляется, такая, которая была бы конкурентоспособной. Ну, самое простое для меня было бы сказать, что не мне же самому для себя конкурентов воспитывать. Хотя должен неожиданно вам сказать, я думаю на тему о том, что у нас политическая среда тоже, так же как и экономическая, должна быть конкурентной. И, конечно, очень бы хочу и буду к этому стремиться, чтобы у нас была сбалансированная политическая система. А ее невозможно себе представить без конкуренции на политическом поле. Почему у нас вроде шумных и деятельных оппозиционеров нет, но они действительно не составляют реальной конкуренции действующей власти? Вы знаете, у нас все-таки, мягко говоря, большая специфика в России сложилась за последние десятилетия. С чем она связана? Ну, смотрите, конечно, совсем молодые люди не помнят, даже не знают, что происходило в 90-х и в начале 2000-х годов. И не могут сравнить с тем, что стало теперь. У нас сегодня много проблем. Мы собрались прежде всего для того здесь сегодня, чтобы поговорить об этих проблемах. И будем говорить без всякой лакировки обо всех проблемах. Но все-таки, смотрите, у нас ВВП выросло на 75% с 2000 года. Промышленное производство на 60%. На 75, кстати, выросло ВВП, промышленное производство выросло на 70, на перерабатывающее росла ускоренными темпами, значит, там 60 и, соответственно, 70%. У нас реальная заработная плата, она все тут припала, и мы тоже об этом поговорим в результате кризисных явлений последних 3 лет. Но все-таки, начиная с этого, с начала 2000-х, реальная заработная плата выросла в 3,5 раза, пенсия реальная в 3,6 раза, смертность младенческая сократилась в 2,7-2,6 раза, материнская в 4 раза. У нас уходило из жизни, и мы сокращались, Россия сокращалась почти на 1 миллион граждан в год. Мы переломили демографическую ситуацию. Здесь тоже есть проблема, сейчас об этом будем говорить наверняка. Но тем не менее, мы переломили. Вот сейчас с проблемами столкнулись 2 спадов демографической ямы такой. Дополнительные меры будут приняты. И я сейчас об этом скажу еще в ходе нашей встречи. Уверен, что мы с этим тоже справимся. Продолжительность жизни у нас была 65 лет, 65,3, а сейчас почти 73. Мы жили в условиях гражданской войны в течение долгого периода времени, несколько лет, 6 лет практически продолжалось, если не больше, 10 почти что. Когда пацанов 18-19 лет, не готовых, не обученных, под пули вынуждена была страна направлять. Потому что ничего другого не было. Сейчас у нас, посмотрите, какая армия.
Вот у нас долги сократились в 3 раза, а резервы страны выросли в 30 раз. Ведь это о чем-то говорит. Вот когда мы говорим об оппозиции, важно ведь не только шуметь на площадях или в более кулуарной обстановке, и говорить о антинародном режиме. Важно ведь что-то предложить для того, чтобы сделать еще лучше. А люди-то, конечно, очень многим недовольны на сегодняшний день. И правы, что они недовольны, потому что можно было бы лучших результатов добиваться. Но когда начинают сравнивать и смотреть, а что же предлагают лидеры оппозиции, так называемые, особенно несистемные, возникают большие сомнения. Вот в этом, мне кажется, самая главная проблема тех, кто хотел бы быть конкурентоспособной оппозицией. Нужно предложить реальную, не эфемерную, не крикливую повестку дня, а реальную, такую, в которую люди бы поверили. Но надеюсь, что это все-таки у нас возникнет. И чем раньше, тем лучше, на самом деле.